Доброго времени суток, мои дорогие друзья и гости моего канала. Сейчас мы сделаем расклад на тему «Стучит, гремит, на пороге стоит». Итак, стучит, гремит, на пороге стоит, сердце растревожит, душу успокоит, прочь уйдет, радость принесет. Давайте смотреть. Итак, стучит, гремит. Что же у нас стучит, гремит? Влюбленная. Ну, куда же мы без любви? Девчонки, кого-то будут переполнять чувства влюбленности, романтики, эмоции. А мужчинам будут дамы признаваться в любви. На пороге стоит. На пороге стоят новости, известия, получение сообщения, СМС, получение различного вида документов, информации, которую вы очень ждете. Сердце растревожит. А сердце растревожит неожиданная радость. Так что ждите сюрпризов. Причем хороших. Разрешение каких-то ситуаций, которые давно вас беспокоили. Душу успокоит. А душу успокоит пожилой мужчина. Наставник, коллега, руководитель, возможно. Либо мудрый человек в возрасте из окружения вашего, может быть, из семьи вашей, может быть, отец. У кого-то могут завязаться отношения с мужчиной старше вас. Итак, что прочь уйдет? А прочь уйдет непостоянство, нестабильность, легкомыслие. Кто-то расстанется, закончит свои отношения с ветреным партнером. Все это останется в прошлом. И радость принесет. А радость принесет размышления. Прежде чем действовать, нужно обдумать, не спешить. Иногда для принятия решения нужно побыть наедине с собой, да, подключить все свои интеллектуальные способности. Время уединения и размышления. И правильно принятое решение, соответственно, принесет радость и удовлетворение. Вот такой был расклад. Если понравился, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, приходите в телеграм-канал. А я с вами прощаюсь. До новых встреч!